скрипы под лобовым стеклом иногда очень дотошные, особенно зимой, когда едешь по трассе. Вот я нашел наконец-то причину. Я думал, вся проблема между лобовым стеклом и панелью. И здесь я поставил уплотнительную резинку, антискрип сюда приклеил. Но оказалось, в общем, причина не в этом, а причина вот здесь. Где вот такая вот накладка. Вот только что я ее снял, она вот тут стояла. Снимается она просто. Здесь впереди две защелки и пару защелок здесь. И вот смотрите, как натерло лобовое стекло. Его аж вышкребло. Вот из-за этого и получался такой, наверное, дотошный скрип. Потом сниму еще на той стороне, посмотрю, как там. Сейчас сюда подклею антискрип, ленту, и поставлю назад накладку. Посмотрю, как это будет. Ну, здесь та же самая картина по другой стороне. Вот видно, насколько выдерло лобовое стекло. Вот я думаю, это и была причина скрипа, потому что скрипит оно только по краям. Когда сидишь за рулем, слева и справа, в углу, в одном и во втором. Вот вам и причина была. Вот она. Аж небольшую такую канавочку сделала. Что вот просто понимали, вот здесь уже где проклеено. Ну, это можно спокойно будет канцелярским ножом обрезать, все будет в порядке. Вот где еще не наклеено. Я думаю, понятно, как оно скрипит. Друзья, смотрите, нету антискрипа. Можно взять вот такую вот тряпчаную изоленту. Еще лучше, мне кажется, если будет какая-нибудь антигравийная пленочка. Подклеить сюда под низ, под вот эту подкладку, пластиковую эту накладку. Подклеить сюда, например, антигравийную пленку. Будет еще лучше. Но оно уплотнилось конкретно. В общем, я думаю, теперь ничего скрипеть не должно. В общем, всем спасибо, всем пока.